Ватсон, это интересно. Чисто английское убийство. Главная новость месяца, наверное. Два слова об амнистированном в 2010 году экс-сотруднике ГРУ вместе с дочерью, отправившимся в Солсбери. Экс-сотрудником он стал после того, как его на медовой ловушке, так называемой, то есть на компрометирующей сексуальные связи, завербовал британский разведчик Пабло Миллер. Проживал разведчик недалеко от оборонного исследовательского парка Портендаун, где с середины 50-х годов разрабатывалось фосфоорганическое боевое отравляющее вещество того же класса, типа «Новичок», которое по британской классификации называется А-234. 3 марта к нему в Великобританию прилетела его дочь Юлия. 4 марта они, помимо прочих мест, посетили ресторан, после чего их нашли на скамейке в плохом состоянии. Скамейку в интересах следствия увезли. Сергей Скрипаль и его дочь были госпитализированы в критическом состоянии из-за отравления. Сотни детективов, взявшихся за дело, и экспертов развернули спецоперацию с громким названием «Лайм». 7 марта глава антитеррористического подразделения британской полиции Марк Роули наконец сообщил, что с большей вероятностью потерпевшие были отравлены газом нервно-паралитического действия. А 12 марта премьер Тереза Мэй в специальном выступлении заявила, что для отравления Скрипаля был использован нервно-паралитическое отравляющее вещество «Новичок», что, по ее мнению, указывает на Россию. Заметим, что два факта ее совершенно не смутили. Что для того, чтобы идентифицировать, нужно иметь у себя образец, точный образец. А второй момент, так как все-таки потерпевшие выжили, и потому что им дали антидот, для антидота тоже надо точно знать, что это за вещество. И иметь антидот именно от этого вещества. В совместном англо-американо-франко-немецком заявлении на сайте Белого дома говорится о том, что Великобритания считает, что так как нет альтернативного правдоподобного объяснения и неспособность ответить на запрос Великобритании, вообще больше на ультиматум похожий, это также подразумевает ответственность России. Ангеле Меркель достаточно было того, что ей представлены были определенные доказательства, и на этом все объяснения закончились. Яд. Быстродействующий яд. Простите, сэр, извините, здесь что-то не так. Яд подсыпают жены мужьям в кофе. В этой истории, джентльмены, не так буквально все. Непонятно, в каком состоянии находятся пострадавшие. Почему к ним, а не российские граждане, не пускали консула и не пускают, хотя это должны делать в соответствии с консульским соглашением? Потому что мало ли какие вещества Скрипаль употреблял. Может, он шаверму поел в аэропорту. Кроме того, по словам его сокамерника, в тюрьме он, например, употреблял фентанил, вещество, которое изначально и называлось причиной отравления. Никого не удивляет, почему, если так требовалось, его прямо там, когда он отбывал наказание в России, и не устранили. Тем более это там легко с человеком, употребляющим наркотики, устроить. Слишком многое, по мнению иностранцев, указывало на руку Москвы. Обнаруженная на соседней лавке карта Лондона на русском языке, разбросанные капсулы в виде мартрешек, свидетели также видели двух странных типов, удаляющихся с места происшествия, прикрывая ушанками лица. Ведь в Лондоне, наверное, именно так себе агентов КГБ и представляют, потому что внимание беглого предпринимателя Чичваркина привлекла группа мужчин однажды, в которой он быстро распознал агентов Кремля, потому что они лузгали семечки. Это же, очевидно, сразу выдает агентов Кремля. Постоянно у нас проблемы из-за того, что во время слежки то на балалайках играют, то семечки грызут. То есть это было бы все, конечно, смешно, если бы они на самом деле так и не думали. И не так еще вот что. Владимир Ермаков, директор департамента по вопросам нераспространения и контроля над вооружением МИД РФ. Его цитаты я сейчас скажу. Нам, еще раз повторю, не на что пока отвечать. Постановки вопроса пока нет. Должны быть открыты все данные того расследования, которое, я надеюсь, все-таки происходит в Солсбери. Начиная от камер видеонаблюдения. Мы ведь живем в 21 веке. Великобритания, она одна из наиболее продвинутых в этом технологическом плане государств. У вас абсолютно все
зафиксировано. Поделитесь, мы вам поможем с расследованием. А то вот, честно говоря, вот такой интересный момент, вот наш сербский товарищ правильно сказал, аналогии там провести. Почему нет данных с камер? Дело в том, что в хронологии передвижения Скрипаля с дочерью пропадает 40 минут после посещения ресторана. Андрей Соколов на сайте «Столетия» отмечает, что на существующих в сети видео в это время запечатлены Сергей Скрипаль с Юлией в центре города. Женщина, идущая рука об руку со Скрипалем, блондинка в темном пальто с красной сумкой. И эта же сумка найдена потом рядом с Юлией на скамейке. Однако, если судить по фото дочери, то в последнее время она не была блондинкой. Позже появилась еще одна запись, сделанная в 16 часов 08 минут. На ней, утверждает британская пресса, тоже Сергей Скрипаль, который проходит мимо ресторана в Солсбери, уже с двумя женщинами. И опять рядом с Скрипалем блондинка в темном пальто, в руках у нее уже не красная, а бежевая сумка и какой-то странный длинный предмет типа зонтика. И это все к вопросу о том, где во всей этой версии не натягивается сова на глобус. Потому что если вещество действительно бинарное и начинает мгновенно действовать после того, как его соединят, то его не могли соединить на территории нашей страны. Тогда бы отравилось полсамолета и аэропорта. Если его соединяли на территории Британии, то это может быть кто угодно, а так хочется все-таки подтянуть Россию. Вот и начинаются пляски вокруг именно этого обстоятельства. Постпред России при Организации по запрещению химического оружия Александр Шульгин заявил, что в России никогда не было такой программы под названием «Новичок». Такая программа, на самом деле, очень часто, точнее заранее, готовилась в британских сериалах, о чем не один раз говорили «Ответный удар» в сериале. Но было еще одно. Была написана книга, автором которой являлась Эми Кнайт. Она специализируется в Британии именно на книгах про, скажем так, КГБ, длинные руки КГБ и так далее, где описывается примерно то же самое про отравление в качестве отомщения одному из беглых агентов. Также об отсутствии программы с таким названием говорит профессор Леонид Ринг. Это реестр программ, где помимо названия должен был быть цифровой номер. Более интересно то, что Ринг дал обстоятельные и интересные показания о том, как, занимая должность ведущего научного сотрудника в филиале Государственного научно-исследовательского института органической химии и технологии в закрытом городе Шиханы Саратовской области, где занимались разработкой химического оружия, он в 90-х годах продавал и передавал разным людям, связанным с криминалом, эти отравляющие вещества. Об этом есть даже скрины его допроса на сайте «Новой газеты». Соответственно, они могли попасть в руки кому угодно. Британский экс-дипломат и правозащитник Крейг Мюррей пишет: ученые в Портленд-Дауне не могут идентифицировать нервно-паралитический газ как вещество, созданное в России, и возмущены оказываемым на них давлением. Все-таки на них оказывали давление. Ну и методы у вас в Скотланд-Ярде. Вопрос. Кто мог оказывать давление, скажем, на свидетелей, и кому это вообще может быть нужно? По идее, изначальная версия, которая мне казалась, потому что не может же Британия так откровенно сама себе выстрелить в ногу. Ну что они этим, потому что добьются? И мне казалось, что все это дело указывает, скажем так, на Соединенные Штаты. Агентство Bloomberg с самого начала стало считать, что режим путинских убийц, именно так они написали в своем твиттере, нужно наказать независимо от факта участия в отравлении. Кто у нас редактор агентства Bloomberg? Это муж Саманты Пауэр, которая в свое время набрасывалась на дипломата Чуркина. А муж ее, профессор Санстайн, автор теории подталкивания, так называемого. То есть, не углубляясь в подробности, это теория того, как манипулировать общественным сознанием. Там, как создавать внутренний цензор населения, которое, по его мнению, очень нуждается в наставниках сверху, которых будут это население направлять. И все, что мы знаем про «Новичок», что, на мой взгляд, опять указывал на Соединенные Штаты, известно со слов уехавшего в Америку химика-диссидента Вилла Мирзаянова, считающего себя, так на всякий случай, президентом независимого Татарстана в изгнании. То есть, как бы лицо 100% так или иначе контактировавшего с американскими спецслужбами. То есть, понеслась вся эта волна
даже не столько с самой Великобритании, сколько с Соединенных Штатов. Именно Мирзоянов подчеркнул, что только Россия могла быть причастна к применению подобного нервно-паралитического отравляющего вещества. Только Россия могла это сделать. Они могут отправить его куда угодно в дипломатическом багаже. Член комиссии ООН по химическому и биологическому оружию, химик Игорь Никулин, отметил в комментарии газеты «Взгляд», что именно там ВХ разработали, в Лондоне имеется в виду, в Портдауне, а потом передали американцам, и те его взяли на вооружение. Почему это могло бы быть выгодно Соединенным Штатам? Можно просто об этом подумать. Начальник лаборатории химико-аналитического контроля научного центра Министерства обороны РФ Игорь Рыбальченко сказал, что есть документ, подтверждающий разработку газа «Новичок» в США. Цитата. «Дело в том, что еще в 1998 году, присматривая очередную версию спектральной библиотеки, которая выпускается Национальным бюро стандартов Соединенных Штатов, мы обнаружили там вещество, которое нас заинтересовало, поскольку это было фосфороорганическое вещество, и мы понимали, что оно должно обладать сильным смертельным действием». А между тем, такие нетривиальные преступления раскрыть легче всего. Мистер Холмс, вы опять нам читаете лекцию? Если вы знаете, где он прячется, так скажите в конце концов. Конечно, Вам скажите. очень хочется это знать. Ничего Лондон, на мой взгляд, положительного из этой истории для себя не получил. Более того, по сообщению Рейтер, «Газпром» закрывает свой лондонский офис и переводит трейдинговые операции в Санкт-Петербург. То есть он как минимум потеряет площадку контроля над основными биржевыми операциями, касающимися нашей страны, имею в виду основными. Это раз. То есть он недополучит денег. Это два. Есть третий момент. К декабрю этого года Британия должна была оформиться по выходу из ЕС и перейти к следующему этапу, но теперь это перенеслось на неопределенный срок. Опять, кому это может быть выгодно? Если брать документы о Атлантическом партнерстве, то как раз Соединенным Штатам выгодно, чтобы Британия оставалась под контролем этого документа об Атлантическом партнерстве. То есть, по идее, здесь есть, на мой взгляд, факты, указывающие на Соединенные Штаты. Кроме того, единственное, что может от этого Британия получить, скажем так, это то, что они поговаривают о том, что собираются изымать активы у богатых россиян. Одно из важнейших обещаний, которое мы сделали в рамках противодействия России. Вопрос касается этого. Я хочу, чтобы мы ясно понимали, что правительство не дрогнет и будет преследовать всех тех, кто поддерживает преступников. Я могу вам только сказать, и я вам могу сказать, что это не область моих политических решений. Здесь все должно быть делаться с точки зрения законов, в соответствии с законом. Я вам могу сказать, что если будет доказательство того, что люди, проживающие в Великобритании, покупающие здесь особняки в самых фешенебельных районах, если будет доказано, что их деньги получены преступным коррумпированным путем, и будет доказательство этого, то у нас теперь есть статут, то есть закон, обязывающий этих людей, вернее, дающий право правительству запрашивать этих людей о происхождении, а также конфисковать эти деньги и преследовать их владельцев. И вот после этой цитаты, мне кажется, что, не совсем же они сумасшедшие. Еще лет 100 больше им никто шиллинга туда не занесет на их территорию, если они вот это сейчас сделают. И выгодно, на мой взгляд, это может быть только Соединенным Штатам. Тем более, что адвокат Ротшильдовской конторы Эндрю Пенни, это его не однажды с прямыми заявлениями выступал о том, что США – это фактически самая большая налоговая гавань в мире. То есть подталкивают выводить деньги из Британии в Соединенные Штаты. Вот везде небезопасно, видите, они активы изымают. Это один на самом деле из вариантов. Но есть и другой вариант, который изложен на сайте Тьерри Мейсана, где все-таки, и здесь тоже есть некие указывающие факторы, все-таки сериал о применении газа «Новичок», он британский. То есть британцы заранее стали готовить общественное сознание, разогревать к тому, что вот беглый химик из России и так далее. И что произошло дальше? Советник по национальной безопасности генерал Макмастер будет в ближайшее время уволен. Белый дом приобрел уверенность в том, что он участвовал в заговоре, который организовал Рекс Тиллерстон, и Великобритании против Соединенных Штатов. Вот это не моя версия, а версия Тьерри Мейсана. Она сводится к тому, что 10 марта на территории Сирии было найдено 24 тонны
химических реагентов, в которых, по идее, конечно, должны были в применении и подготовке применения химического оружия обвинить Россию. Готовилось это, по мнению Теремия Исана, именно Великобританией, для того, чтобы обвинить в этом Россию. Но по линии военных ведомств со стороны России эту информацию передали главе американского генштаба Джозефу Денфорту, он доложил министру обороны Джеймсу Мэттису, тот, в свою очередь, президенту Трампу. После чего Трамп вызвал из африканского турне Тиллерстоуна, уволил, а на его место встал Майкл Помпео. Что тоже, на мой взгляд, имеет право как объяснение, а еще, наверное, более точным объяснением будет, что это некая группа, которая ни к тому и ни к тому государству не относится, а относится к тому государству, которое уже привычно стали называть глубинное государство, и в интересах которого обвинить во всем Россию и порвать эти связи, и, возможно, которые могли бы наметиться у Соединенных Штатов с Россией. Будем смотреть, как дальше будут развиваться эти события.